Кстати, вот сейчас вы должны разогреться перед его выступлением. Колесничная талия набрала в интеллектуальном этапе, она его выиграла, она набрала 1 балл. И за это прям девушка выиграла парней и других девушек. Ну, теперь можно похлопать. Давайте. Итак, представьте самый обыкновенный день у группы 12 Мет 1. Так, группа 12 Мет. У нас сегодня по плану контроля. Приготовили ручки, листочки. Задание сейчас будет на доске. Скоро начнем. Готовьтесь. Блин, я вчера весь день играл, и совсем ничего не выучил. Да и вообще нам этого не преподавали. Я вообще только что из клуба пришла. Я тоже ничего не учила. Что делать? Ребята, да чего вы все такие грустные-то? Чего грустные? Контрольные, а шпор нет. Да не волнуйтесь, я всем шпор написал, держите. Спасибо большое. Да, старость хорошая, даже шпора нам написала. И как такая девушка, как Наташа, может учиться на медалога? А на самом деле, в детстве Наташа хотела стать музыкантом. Но еще больше мечта, прям с самого-самого детства. Наташа хотела стать стюардессой. Объявляется посадка на рейс 12 мет 1 до второго семестра. Повторяю, объявляется посадка на рейс 12 мет 1 до второго семестра. Начинается наш учебный год Я хотела уехать на моря А попала в тебя. самолёт Металлурги, а не Наша группа, конечно, лучший цвет А также подружку на река, и, кто жил нас, любимый, с что думать не хочу Я за ним не Но проблемы точно все пройдут И расправиться в следующий полет Друг за другом мы все Хотелось бы сказать, что это все. И лучшие староста НГТУ, я думаю, вы поддержите, что это Наташа. Спасибо. До свидания. До Владимир. Владимир